Всем привет! Я художник Андрей Клишин. Продолжаю рассказывать о своих картинах. То, что я рассказываю, это всего лишь-навсего мое мнение. Это всего лишь-навсего мое объяснение этих картин, что я в них увидел, что я в них почувствовал. Вы можете почувствовать или увидеть совершенно другое. Может быть, то, что вы увидите, будет для вас ближе или более понятно, чем то, что я рассказываю. Итак, кому это интересно, я рассказываю свое мнение о своих картинах. Еще одна картина, которая отправляется на конкурс, выставку «Космогония» в Луцкий музей современного искусства, я назвал ее «Парус». Тоже картина появилась спонтанно, так неожиданно, и вот так вот оформилась у меня в какой-то фантастический вид, большущего паруса в виде женского лица. Вообще, конечно, это такое фигуративное, такое аллегоричное видение. Я увидел в этом какую-то наполненность энергией, энергией, может быть, ветра. Я увидел в этом какое-то движение, какое-то путешествие, какое-то жажда новых открытий. И самое главное, парус, наполненный парус, он дает надежду. Надежду, что это путешествие окажется удачным, о том, что, не знаю, какая-то лодка или какой-то путешественник приплывет к желанным берегам, и там у него будет что-то приятное, какая-то большая удача или какая-то встреча или какое-то счастье. Я не стал называть ее паров надежды, потому что у каждого это может быть как-то что-то свое. И вообще я стараюсь не конкретизировать название, а только давать небольшой намек, который поможет зрителю выстроить у себя в воображении какой-то свой собственный образ. Итак, очередная картина, картина парус.